Подставка готова. Все, теперь можно снимать. Егор, смотри. Ага. Теперь можем снимать и не держать в руке. Прогорела палка уже эта большая. И пора уже есть чипсы. Вкусно. Ну все, Данчик. Давай похаваем. Да, все, я вошел. Так, держи пока, стой, надо подкинуть. Ну, прихожу, а у Егора уже пакет пустой. Чего? Ага, в рюкзак. А плохо, кстати, что пол не видно. Было бы круто, если пол еще видно было. Скажи. Да. Вот так будет. Раз. Ну, увы, так нельзя. Блин. Егор, дай мне палочку какую-нибудь. Не эту палочку. Мне эту палочку не надо. Помоги, Лидия. Сейчас. Ломить ее надо. А, вот. Хоп. Егор, нет. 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 Это смерть какая-то получается, Егор. Это не костер. Ой. Во. Давай, пошли скорее. С дровами. Видно, кстати, костер вообще. Ну, на какашку не встать. Давай, Егор, кидай пакет с листьями в костер. Пошла жара. И? Мы сейчас, кстати, еще помидорки будем кидать в дерево и в костер. Потому что там делать нечего, а еще потому что они протухшие. Вау. Неплохо. Углей уже и пепла много. Ладно. Помидорку сними. Так, ну вот, помидорка. Давай, Егор, ты первый, он уже одну кинул. Вот что получилось. Месиво. Так, ну давай. Прям в ту же. Прям в ту же. Нет. Почти, ну почти. Ну-ка. Да, в ту же. Денчик. Да. Егор одну помидорку в другую, как в стрелу, вогнал. Теперь моя очередь. Четко, в натуре класс. Так, вот они. Опа. Плохо. Опа. Плохо. Давай. Ну хоть что. Давай. Ну хоть что. Ну хоть что-то. Плохо, ну почему? У тебя... Ой. Его надо это вставить. Да, я сам, давай. Давай, раз, два, три. Погоди, дайте сниму. Поехали. Пытка номер 2. Не ешь, дурака плохая. Водка, пиво, под конец Почти. корпоратива, под восточные мотивы выполняем нормативы. Водка, пиво, под конец корпоратива, ты уходишь так красиво, было бы Давай, Егор. всем спасибо. Мы сейчас с Егором съездили за хлебом, и у меня мороженое прям в лицо упало на буграх. Ну, половину съел. Егор тоже мороженку съел. А Альберт с нами не поехал, поэтому
Мороженое ему не досталось. Вот сейчас будем жарить хлеб. В миллионный раз. Потом куда? На качели? Можно, да. Тайна Егора и Данила. Турники. Я там был. Турники. Я там был. Не налегайте на чипсы-то. Я тоже хочу поесть. Хватит хлебушек жрать, я тоже. Та-да! Блин, отвернулся. А! Ну ладно. Нормально. Нормально. Угу. Огромный дождь. Я вообще не чувствую. Ну правильно, под деревом. Вот у меня, я сделал бутерброд с чипсами. Блин, камера замутнилась! Блин, камера мутная. Ну, сфокусируйся. Ну. Во. Блин, спиной встал. Все едят бутерброды с чипсами. Вот сейчас мы бабахнем бутылку. Надо вначале нагреть. И в руках. Она расширилась и воздух начал. А что если донышком вниз? Точнее, горлышком вниз? Берем, нагреваем. Главное, чтобы в руке не бабахнул. А то минус рука будет. Ну, не жалко. А Это же не берем моя рука. раз. И Она снизу плавиться начала. кульминация. Плохой огонь, конечно. Ты заснял? Нафига себе, баба! Сейчас будем взрывать вторую бутылку. Ну давай, Альберт, Попытка 2-0. погрей побольше, чтобы она, ну именно. Так, ну давай. Егор. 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 Вначале нагрейте бутылку, а потом она бабахнет. Все, я ухожу. Тихо, просто вначале нагревай. Крути ее, как шашлычок. Понятно, что никак. Я сейчас боюсь, она как бабахнет. Потом положить не забудь ее. Поддуй немножечко. Чеку выдерни. Давай могу, тихо. Ду, иди отсюда. Давай, давай, вот. Бросай ее. Блин. Ты что за херня? Эх, вы не умеете, не то что я. Так, давайте дальше. Последняя бутылка. Ты ее прям вниз. О! Так, тихо. Но она греться должна минут 10 как минимум. Да-да-да, она долго На будет. огне. Ну давайте ждать. Я подальше отойду, а что осколки. Она, да, она может с осколками. Сидушку. Давайте ждать. Да, она вообще не герметичная. Ну нахер. Пробка выбита. Это Всё. не та, это не та. Это с пивом, который была. Который тут валялся. А, я думал, это... Сейчас подошли такие, все, и черные Я такие. сразу сказал. И без крышки тоже лопается. Она уже обуглилась. Сейчас он реально нагреется до раскаленной температуры. Может, и 2. Не, ну... Be like TNT. Денчик. Если бутылку огненную достать из костра и сразу облить водой, тогда получается очень супер мягкое стекло. Смотрите, вот видите? Оно перед напряжением температур. Да. И теперь, Слышишь звук какой тупой? да. Слушай, там тресно, наверное. Вали еще. Ты дурак, а порезаться. Нет, вот как раз если очень она горячая была, видишь, она превращается вообще в Я супер. тут больше не буду Дай ходить. мне бутылку. Ну-ка, это стекло. О, фак. Ты куда Так. костер налил? Имбецил. Все, теперь ее можно на горе сдавить. Я знаю. А, хрен. А, вот, да.
Видишь, она превращается в песочек. А это нет. Это не песок. Нет, эти осколки их можно размять в песок легко. Посмотрели.